посадовых осин, если они такими и являются, Голосевского, Святошинского, Епичевского района, Рая Олег Владимирович, в том, что они непосредственно коррумпированно связаны с банковской системой, то есть получают такие деньги и находятся на их накатах. Я уже обращался к Захарченко. На мое обращение я никаких ответов не вот подтверждение обращения. Там есть ксерокопия э, того уведомления, что мне должны меня должны уведомить. До сих пор никто не уведомил. Вот я еще обратился уже после измены э, уголовно-процессуального кодекса. Я обратился, открыли уголовное право. До сих пор, до сих пор никаких действий не было произведено, несмотря на то, что я периодически долбаю. Я прихожу туда, они уже знают. А, это тот, который Захарченко писал. Этих заявлений было уже с девятого года уйму. Постоянно одни и те же лица отписываются. Вот этот хозяин той автостоянки, где сейчас находится автомобиль, обворованный инструмент, э, то, что там находилось в автомобиле, сам автомобиль подвергается разборке, снятые опознавательные знаки. Это уголовное преступление непосредственное, прямое. Есть конкретные лица, которые виноваты в этом. Все равно никаких действий не делается. Эти лица, этот владелец стоянки, который сдал эту стоянку в аренду, в Приватбанку, непосредственно работал в Голосевском райотделе. Непосредственно он работал также в Печерском райотделе. У них дружеская связь, они власть, власть знакомы. Я, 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 я не считаю, что это работники милиции. Это работники СПД. Они непосредственно... Скажите, пожалуйста, вы на действия вот этих работников милиции, Обращался да. неоднократно. Все отправляется в районную прокуратуру, в городскую обращу. обращался. А в район. Послушайте, я, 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 извините меня, пожалуйста, я простой гражданин, который обратился за защитой своих прав к уполноваженным якобы особам, которые себя выдают им, и я Должен еще бегать, кланяться, просить и унижаться перед это самое. Вы понимаете, вы, вы своими действиями, не вы лично, а ваши подчиненные просто постоянно унижают людей, которые дают вам возможность работать, которые дали вам это, это должность. Мы хозяева здесь. Я житель этого города. Алей я Владимир, здесь родился. Я это прекрасно понимаю. Заявление есть, я обещаю, что оно будет рассмотрено. И вам дадим ответ. Да. Полный ответ. Какой ответ? Меня интересует, чтобы я законным образом пользовался своим имуществом. Они Конституцию да. нарушают святой. Ну дайте нам разобраться, кто это нарушает Конституцию. Вы же ко, ко мне первый раз пришли. Соответственно, я да. э, ваше заявление да, отобрал, да, зарегистрировано. Да, да. Рассмотрим, да. дам ответ. Хорошо, друзья, смотрите. Сейчас, Иночка, ты последний да. закончишь. Да. Мы э, хотим, чтобы... Даже то количество бумаг, которые вы у нас взяли, да, это не скригло, это не бой. Это, не, это, не это, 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 знаете, это уже наше отчаяние. Я, я крик души. Да, мы хотим, чтобы вы были у себя на своем уровне.